Невероятно. Но Китай выпустил дроны, которые выглядят как самые настоящие птицы. Как заявляют, эти птицы-дроны смогут пролететь больше 70 часов без подзарядки. Если смотреть теоретически, то они смогут долететь абсолютно до любой точки планеты, добыть нужные данные и вернуться обратно. Однако такое существовало и раньше, но на данный момент все немного иначе. Разница состоит в том, что их будет практически не отличить от настоящих птиц, и в Китае уже произвели десятки тысяч таких аппаратов. Непонятно только то, когда они начнут использовать их в полной мере, а может быть и уже используют, ведь мы даже не сможем отличить настоящую птицу от дрона. Вполне вероятно, что за нами уже очень давно следят таким образом, а мы даже не подозреваем об этом.